такой вот мерседесик аккуратненький затонированный на глушняк какой-то еще он AMG ну вот такой аппарат ничего И этот мерседес принадлежит добровольскому Валентину Николаевичу это он сейчас первый заместитель Белоцерковской К-35 герой программы Иллюстратор Ирина Матвиенко снимала за них целую серию программ в этой 35 колонии как они в банке там решают свои вопросики с прокурорами с Рояделовскими с другими властимущими там в Белой Церкви вообще все кумовство на комовстве вот, тогда был скандал они там с девочками парятся, решают свои вопросики он тогда ездил на Мерседесе на бусе черном тоже затонированный глушняк но видать он его после программы поменял, думает это поскромнее да и то наверняка это записано на маму, бабушку, папу. Они все хитрые. Вот. У него еще СТО свое есть, говорят. Вообще бизнес целый автомобильный. Вот это сладкая парочка Твикс. Поночевный. Он сейчас начальник 35-й зоны. И. И. Добровольский это такая. Два подельника. Давно уже в паре работают. Чем, чем отличается вот это тело, то что он всегда врет. Это страшный бракун. Об этом знают все. Что добровольский это поверить Добровольскому. Это я не знаю, кем надо быть. лыжник, он, конечно, конкретный. И вот так, ничего не поменялось. В 2014 году ему вручили статуэтку «Олень года». Он это удостоился такой чести со всей пенициарной службы один. Тогда рассматривались кандидатуры Сергей Стараньки и, и он. В общем, он победил эту статуэтку ему вручить пытались, но он ее не взял, но ему оставили ее на, на его рабочем столе. Олень года 2014. Ну, олень оленем, а как видите, он неплохо себя чухает, машины меняет. Машины меняет, все у него хорошо. Приехал в воскресенье отдохнуть. Семью привез. Вот такая революция гидности. Чтобы вы понимали. Держится, держится на посадах своих. Больше того, поднимает их наоборот по карьерной на лестнице. Вверх. У нас чем, чем наглее, чем отбитый преступник, тем, тем у него больше гарантии избежать ответственности и наказания. Естественно, карьерный рост. Все, все у них хорошо. Я надеюсь, что это все пока.